Вы же имеете отношение непосредственно к ДШВ, десантно-штурмовые -штур, войска, это же не просто любые люди, это же элита, как бы всегда была и всегда считалась, и подготовка этих людей, это не может считаться, что это БЗВП это должно быть больше, так серьезная подготовка. Вот. А вы в прошлый раз упомянули, что когда вот вы выходили на последнее свое, на крайнее боевое задание, вам там надавали чертиковые авиаторы да. какие-то, алкоголики. Да. Расскажите все-таки, да. кто были эти люди, которые с вами сейчас пошли? Какая у них была номинальная подготовка? Так, во-первых, у нас была задача очень серьезная. Надо было там пройти, грубо говоря, посадку не нашу, в принципе, задача, короче, она была сложная. В принципе, располагать для того, чтобы э, группа, которая туда будет заходить, во-первых, знали друг друга. Угу. Хотя бы примерно, как бы, хоть немного понимали. Вот. У нас этого, как бы, не было. У нас даже не было времени нормально раззнакомиться. Я не знал, кто из них кто. Так, по пути узнавал, это один, там, из авиаторов, там, прислали с аэродромов. То есть у человека выслуги очень много, там больше 20 лет, по-моему. Но это как бы служить на аэродроме, там, обслуживать вертолет и ходить штурмовать посадки, это разные вещи. Хоть я первый шел, да, но я чувствовал, группа не готова. Во-первых, люди, которые набраны были, это один из них, да, я так, ну, прям по лицу на лице написано, 7 задувок или 8 сразу было там вот на ППД, то есть мне его дали, да. Второй, скажем так, один из них, там я не помню, Позыв Сокол, по-моему, вот он. Э, ну, первые дни, грубо говоря, у него только БЗВП было. Mm -hmm. Тут еще такой момент: десантно-штурмовые войска, как бы штурмы, вот работы двойки, тройки. Э, люди должны, ну как бы работа в двойке, в тройке, это зачистка, да, грубо говоря, чистка, штурм, вот окопов. Э, это, то есть, без слов друг друга понимать, да, там, то есть, если я присел, он уже, там меня кроет, слева, справа обходит, чтобы не попасть да, друг другу в спину не выстрелить и начинать там, то есть, да, работать как бы плавненько все. Этого не было. Это не то, что этого не было, даже зайти не смогли. Ну, что там говорить. Вот. Тут еще надо идейная вот такая вот, чтобы была, чтобы ты был, грубо говоря, морально готов к этому всему. И у тебя мотивация должна быть служить именно в этих войсках. Угу, угу. А, потому что, как бы, форму вроде одинаковую носим, но задачи у нас совсем разные. То есть... И расстояние надо, там, на дальнее расстояние ходить, И вот как у меня было, что я там почти 7 километров шел раненый, да, там полностью, да, то есть вот такие, это надо быть готовым, ну, то есть надо уже думать что, о том, что да, ты можешь там можешь сам оказаться, да, на позиции, то есть если ты не будешь, как бы мотивация у тебя не будет, уже ты уже, ну, по-любому, как бы, да, надо, ну, как бы, учиться преодолевать трудности, грубо говоря, да, жесткие такие. Да. Вот, группа была полностью не готова как бы по этому заданию никакое не выполнено. Соответственно, я как бы, я же говорю, привык работать в группах, которые там, как футбольная команда, я вам говорил когда-то, да? Когда ты вот состоишь в составе какой-то такой более или менее группы, которая команды, да, которая работает, мотивирована, ты и сам становишься более или менее так себя подстегуешь и пытаешься быть круче, лучше там. А там как бы этого не было, поэтому, в принципе, да, из-за того, что мы и знакомы не были, да и мотивации у них как бы особой такой не было. Давай уточнимся, чтобы группа была готова, чисто да. физически, в плане подготовки, да. что эти люди должны уметь, на твой взгляд? Ну, самые азы в плане, ну, хотя бы, я так, наше оружие, по-любому, в идеале, должен закрытыми глазами, да, то так, там, э, вообще закрытыми глазами разбирать, собирать, э, быстро заряжать магазины, да, вот тоже без света, без ничего, чтобы маякнуть все это, да, так руками, mm -hmm. чтобы это, да... Э, Чужое, ну, противника оружие обязательно. То есть может быть такое, что твой автомат климанул, да, там, а, там, у тебя есть возможность взять оружие противника, да, любое оружие. То есть, ну, как бы, у них там все советское, да, там, грубо говоря, там, гранаты, но вот эти новые АК-12, там, да, uh -huh. они не такие, там, у них там тоже надо немного в этом разбираться, немного этим, и тут э, у нас этому не учат. Uh -huh. Тут уже вопрос такой, ты, ну, это все есть в интернете. То есть, если у тебя есть мотивация, грубо говоря, и, и ты понимаешь, что... Ну, это может пригодиться, ты должен сам это и проработать. Uh -huh. то, то есть, первое это оружие, ты обязательно должен, как бы, ну, свое, чужое противника да, должен это все. Гранаты тоже у нас же сейчас американские выдают. Там, на двух вот у нас ситуация была, кстати. Uh -huh. а, э, у нас сейчас две чеки должно быть. То есть, одну вырываешь, ну, мы привыкли как одна, и все, и кидаешь, uh -huh. да. А у нас там есть одна и вторая. Короче, там, uh -huh. сейчас американки нам начали давать, одна и вторая. И у нас так было, что 9 гранат закинули, <laughs> ну, а он, ну, они не взрываются, грубо говоря, подарили противнику 9 гранат. <laughs> то есть они кидали-кидали, а оно, оно не взрывается, то есть надо было второе. Об этом не знали, видите, шли на выход и не знали об этом. То есть, грубо говоря, так, оружие, ну потом вот физическая такая, ну развиваться физически, в плане там э, броники там все вот эти под себя подгонять там, э, максимально там перед тем, как куда-то выходишь, тоже научить там э, себя, чтобы ты вот как было в окопы там забегаешь, а птички там себе понасовывал поносовыв... ну, там сбоку, да, тебе неудобно будет, ты будешь там как бы... То есть оно все должно быть либо здесь, либо здесь. Mm -hmm. Ты должен быть как бы к этому готов, чтобы у ну, тебя где-то там быстро воспользоваться этим всем. А, еще, знаете, я хотел бы... Сейчас у нас мало учат, но умение работать надо с планшетом, с крапивой. Mm -hmm. Вот это вот, ну, планшет или как бы такое что-то. Крапива, это, ну, потом как бы маршрут там пролаживают, то есть... Mm -hmm. Вот такая вот еще физическое развитие в плане физического развития, ну на вас ну, да, какие думаю... межи, границы этого этой готовности должны быть у человека? Ну готовность передвижения там, да, там такие нужны какие-то там всплески, грубо говоря, там перебежки, да, такие, что резко надо будет там перебежать на себе груз тянуть, понятное дело умение как бы ну, как бы я не знаю там на дальнее расстояние ходить это тоже надо бывает такой по 10 километров надо пройти а можно там один километр идти вот, да но его идти как бы закрученным там да там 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 то есть это километров 10 надо будет намотать чтобы uh -huh. так напрямую будет километр а так ты пройдешь 10 uh -huh. понимаете uh -huh. То есть да, на дальнее расстояние как бы вытрым куда надо такое в себе, это плюс, ну, ну, я не знаю, что еще такое. Ну, то есть на дальнее <с>... расстояние это условно 10 километров с грузом, условно, 20-30 да. килограмм. Да, ну не 20, килограмм 40 наносить. Килограмм сейчас. 40. Да. Воду плюс еще в руках тянешь. Uh -huh. Так, в плане идейной мотивации и uh -huh. желания принадлежать ДШВ или как бы разделять какую-то судьбу даже временно uh -huh. с, с этим, что минимально человек должен понять, чувствовать, uh -huh. на ваш взгляд. Ну, в первую очередь это патриотизм, я думаю, должен быть. Не просто там кричать "Слава Украине", там не обязательно разговаривать там на украинском мове, да там. Как думаю. вы понимаете патриотизм? Ну патриотизм. Ну понимать то, что это наша территория. Ну как бы в понятии то, что территория наша, что это наш дом, что за него надо как бы сражаться. Вот, как бы выбивать противника. Все как бы просто. Ну, типа, банально все. Территория, мы же боремся за территорию, правильно? Чего многие люди не понимают, объясняя сами себе про патриотизм? Ну, же говорите, банальные вещи достаточно, правда? Это же ну, простые да, вещи. Ну, да, но да в них надо верить, в них надо верить, а действительно. Кто? Люди не верят? Думаю, да, многие не верят. Многие просто некоторые пользуются, я считаю, может быть, этим даже вот, прикрываются этим. Угу. Ну, да, я так думаю. Одно дело, я же говорю, как бы ходить там в вышиванке, где-то там на Захидной Украине, да, там э, кричать «Слава Украине». Другое дело в посадках там преодолевать эти все трудности, да, которые не, ну, их, не показывают по пока, ну, их не показывают по телевизору, что вы там делаете. Вас вообще может даже и не вспомнить никто, знаете, там. могут и не похоронить, ты можешь там остаться. То есть вот такая вот как бы сложная это, короче, в общем, работа, очень сложная. Как вот на вас, как на участника ДШВ, на десантника в плане подготовки моральной, идейной психологической, что произвело впечатление в какие-то моменты в жизни? У меня был попался просто вот хороший замполит, вот ну, работник МПЗ, да, Богдан Нагорный, как бы я его всегда, вот он был, пока он был командир да, у нас, у нас было очень сплоченно, у нас не, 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 было ни пьянок, не было никаких СЗЧ, не было ничего такого, все было прекрасно, все работа. Мы с ним сделали там спортзал, организовали, там мешок повесили, он меня тренировал, ну и как бы мы тренировались, я хотел выступать там, хотел выступить профессионально по боксу там в Днепре, там, там чуть не получилось у нас, да, вот. Мы с ним как бы вот этим жили, на нас смотрели, мы постоянно работали, охолощение, даже вот когда можно было отдохнуть, мы все равно бег, ну там работа с оружием постоянно, то есть да, там э, как бы в таком процессе постоянно, в таком, как бы как тренировка шла. Он постоянно этим с утра до вечера, грубо говоря, у нас шла работа с личным составом, то есть ну как бы, и мне еще нравилось, он под человека вот всегда подбирал э, как-то не просто вот, э, ну как, все подряд, да, грубо говоря, все под одну ребенку. Нет, он подбирал очень, короче, так вот, психологически действительно работа была у него. Вот, вот он прям, мне очень нравилось его и командование, и до сих пор мы с ним общаемся, вот, как бы поддерживает. Вот он действительно был, вот это настоящий командир, и это настоящий патриот. То есть подразделение выполняло четко свою работу, не было никаких этих, ну, так как в силу того, что его перевели, потом меня перевели, вот, все там, ну, я начал созваниваться с ребятами, очень много ушло в СЗЧ, Пьянки, ну, короче, драки, ну, такая вот все. Пошло, все, не этот самый. То есть от командира многое зависит. Почему при нем этого не было, а без него это случилось, это начало происходить? Что вот его роль как, какая еще была? Что, что, что исчезло? Ну, он умел как-то, он умел видеть вот, людей, у кого что, вот он, постоянное общение, то есть, кому что не хватало. То есть, люди, э, человек, у нас военнослужащие, все, которые, да, сослуживцы мои, они чувствовали, что они не одни. Они часть большого механизма. Типа, рабочая система шла, все, они чувствовали, это было чувство. Ну, это я чувствовал, да, что ко мне, то есть я ему подошел, сказал, говорю, я хочу там заниматься вот этим, вот этим. Мы поехали в Днепр, там, собрали деньги, там, купили мешок там боксерский. Потом мы там, ну, короче, по чуть-чуть, по чуть-чуть мы сделали там зал себе спортивный, да, на каком-то там заброшенном этом, но сделали там это все. И гири там кто-то это, кто-то что-то подтянул, у нас был спортзал. В этом спортзале мы также там, ну, как бы, Ахалыч, постоянная работа с оружием, постоянная работа с оружием у нас была. Настраивали под себя там все, постоянная... Э в плане там мины постоянно, мы, там, кто там что знает, вычитал, он постоянно давал вот этому. Он только любой, любое развитие какое-то, он давал этому он всегда поддерживал, то есть уделял свое время, не просто как у нас сейчас там, да, там. Как у нас на... сейчас? О, сейчас, э, смотрите, сейчас у нас э, командир, который да, то он э, сидит, э, ну, КСП у нас есть, да, ведет стрим. То как мы разговаривали, ну, мы общались там со служивцами, да, вот он, он никогда не был, не выходил ну, в посадки. Грубо говоря, он их с дрона только смотрит, поняли? Mm -hmm. <laughs> он не ходил. Если тот ходил везде с нами, вот так как еще, у меня был пример такой, я, 79-й, командир бригады 24-й, бывший, ну он Царством Небесным, уже погиб, он из Борисполя, mm -hmm. Гуть Валерий. Вот. Да, он из Борисполя. Вот, он тоже с нами вот в шумах, он со мной, ну, то есть командир бригады, он может вообще никуда не ходить, да, ну, грубо говоря. Ну, да. Он с нами везде был, то есть настолько был. Он проводил постоянные тренировки, то также там соревнования по боксу, по настольному теннису, то есть везде даже, где бы то ни было. То есть мы им на ППД приезжали, мы чувствовали, что мы нужны, да. То есть если ты чувствовал, что ты хочешь развиваться, тебе дадут все для этого. Так и было и при Богдане на Горном, да. Также только чувствовали, что ты есть какой-то вопрос, не так, как у нас зажил. А этот сейчас, ну, то есть ему, грубо говоря, карьерист. Ему плевать, сколько он людей там уложит, ну потому что это правда. Э -э он по барабану, сколько он людей там уложит, ему как бы задачу поставили. Он не думает так, как, э как сберечь, грубо говоря, личный особовый склад. Он думает о том, как выполнить, чтобы его там ну, начальство не наругало. Да? Если Богдан думал, э как сделать так, чтобы эта задача была э выполнена с минимальными потерями, да? особого склада, техники, всего, в общем, да, то этот, как бы, ну, грубо говоря, так не особо как бы задумывается. На ваш взгляд, что случилось у нас в Бройных Силах, что э, вот те командиры, которые могут э, правильно делать, правильно делать работу в, с личным составом, угу. сменились на вот этих командиров, которые мало того, что не знаю, могут, не могут, ну, точно не делают это. Куда они делись, я даже не знаю, типа, ну как-то оно все так ломается, у нас разочаровываются, наверное, многие, типа, из-за того, что вот э, даже вспомним комбата Грипп, да, угу. помните, да, вот он застрелился, да, да. Давили, как бы, то есть тоже сверху командование, то есть человек, ну, наверное, разочаровывается из-за того, что сверху их, наверное, давят, пытают, ну, как бы... Ну, же как, понимаете, все так интересно, если смертей нет у тебя, значит, как будто ты и не воюешь, поняли? У нас вот, если тебе ставят задачу, да, mm -hmm. и у тебя там кто-то не погиб, значит, ты эту задачу и не выполнял, понимаете? Ну, так у нас, типа, думает там сверху. Ну, я так понимаю, потому что у нас, если, ну, допустим, в десятой роте, там, например, моей, там, смертность такая, тогда, там, например, 50 человек, то и в девятой й роте должно быть столько же, понимаете? То есть, ну, это, ну если что-то не так, то ну, задача как-то значит не выполняется. Они там так думают, понимаете? Они же цифрами, там, у них там цифры подали, какую-то статистику, там, да. И все, они на это смотрят. Они же не видят, что там на полях там делается или как-то там, да. Они же не чувствуют этого. Угу. На ваш взгляд, корпусная система способна изменить эту ситуацию? Или, или про это речь сейчас вообще не идет, что там что-то кто-то изменит? Честно, сейчас я думаю, сделать. оно не поменяется ничего. Да, ну не, не с этого надо начинать. все. У нас надо людей подготавливать, набор людей, э, обучать их, э, мотивировать их. Вот опять же, э, мотивация, вот э, почему это должен делать, например, командир группы, да? Человек уже должен, который выходит, он с ним должен работу проводить за ну, человек, который МПЗ, да, морально-психологично забеспечение, э, он должен этим всем заниматься, да? То есть, ну как бы здесь, на примере, да, там, у меня было это все, я знаю теперь, как это делать, но... Э, как бы в у меня, допустим, было. Я всегда э, перед тем, как перед выходом, всегда со всеми разговариваем, общались. Mm -hmm. То есть, ну, это тоже работа, грубо говоря, настрой на этот весь, как бы. Э, я думаю, что на ну, ничего не поменяется, ничего не поменяется и не, я еще хочу сказать, что э, никаких, э, ну как бы, вот давайте по честному. Если бы у нас бы так получалось забирать территории, как у них сейчас, uh -huh. мы бы с кем-то начинали переговариваться, переговоры какие-то вести, ну договариваться. Ну, с кем-то. Нашей если, традиции нет. Нет, понимаете? Uh -huh. Ну и вот они также, я думаю, не будут с нами не договариваться ничего. А нам надо, я это к тому говорю, что нам надо еще жестче становиться. Это как в боксе самые тяжелые там раунды, знаете, вот когда сам уже все ты, uh -huh. вот, вот, вот сейчас должно быть. Сейчас вот как раз надо какую-то такую интересную. И люди должны как бы понять, сейчас, что надо идти, надо как бы... Никто, за... кроме нас, ну, нам никто ну, особо не поможет. Не какие-то там кубинцы, не какие-то там колумбийцы, которые к нам приезжают, помогают. Там, да, там, Они там зашли, там 100 человек, первые три обстрела, все, у них всех они, короче, все вышли, они, они все контуженные, все. То есть они mm -hmm. как бы... Они сюда приезжают, как бы подзаработали там и поехали к себе домой. Ну, я, я не знал, что у нас приезжают. У нас есть, и да, есть, есть. Mm -hmm. Я понимаю, сейчас идет весна, сейчас вот они еще жестче пойдут. Вот я смотрел по новостям, у них еще идет набор, там 12-15 дивизий, там это 100 тысяч человек, грубо говоря, ну а зачем они это? Это же будут еще штурмы, штурмы ихние, по-любому они будут еще забирать, забирать и забирать. Будут идти, идти, я это давно уже говорю. Что никто, никто там переговариваться или что-то это, никто, никого, я думаю, что это... Пока мы им силой не дадим отпор, пока мы это не осознаем, что нам надо действительно еще ну как-то давать им отпор, то ничего не произойдет, они так не остановятся. Да, а весной вы имеете в виду, ну, зеленка начнется, да? Да там уже такие посадки, там уже и зеленка, там ничего не это самое. Они под походу подбирают, а потом, как бы сейчас тяжело, там гусянка, да, там сейчас вот эта погода, тяжело, да, дроны быстро разряжаются, в плане того, что сейчас же типа погода, типа минус, да, аккумуляторы быстро разряжаются. Будет потеплее, будет все это, я думаю, что они жестче еще пойдут. Надо готовиться к этому, да.